Залез! Ну да! Что такое? Где-то я видел, это шапса. А, ну, так сказали. <Grabim> Оп, покол нам за. Давай. Нет, еще рано. А, Скажите мне. Рен Тв мажор. Все плохо мы бьем. <питав> Макси. Вы раздвиньте, стулья. Здравствуйте. А у нас экстренный выпуск новостей на РНТВ Мажор. И главная новость у нас появилась геномодифицированное число Е. И по городу, как нам сообщают источники, бежит. Епидемия. Давайте спросим. Сейчас, Максим, что вы слышали что-нибудь о эпидемии в городе? Нет, не слышал. Я вообще сам-то беру алгоритмы с основанием киномедицинированным, но на себе ни кофе не ощущаю. Вообще никакого. Какое основание? модифицированным. Какие логарифмы в моем того же. Спасибо. Паша не смог выучить тех. В его-то возрасте это... Я <связываете> делаю ритмы ну, с геномодифицированным основанием? Нет, а -а -а. никогда не пропал. А я говорю, только с простым основанием. Три, пять, семь, восемь. Ой, восемь слишком сложно. Не-не-не. <связывая> <связывая> а, спасибо, Максим. А, и мы переходим дальше. Я возвращаюсь в студию. <связывая> а? <связывая> а, <связывая> а, <связывая> а, очень приятно, я... <связывая> А Многие из нас привыкли брать... Что так тесно? приглашенный гость, он только Многие из нас привыкли брать многократно производные от Е в степени Х, но, как говорят нам ученые, от гена модифицированного Е в степени Х, вы не можете взять даже вторую производную. Давайте спросим у ученых, что из себя представляет знаете, гена числа это новое веяние в математике, понимаете, это очень страшная вещь, потому что вот смотрите, с виду обычное число, да? Ну, вот берем обычное число. Вот, вы можете видеть. Вот. И э, цифропак. Цифропак берем. Цифропак, он писает практически обычную матрицу. Вот, дальше, значит, у числа вы поддержите, пожалуйста, да? Да, я вам помогу. Не забывайте кивать. Записывается? Вот, значит, а он встраивается в число, вот видите, вот, вот покажите, чтобы всем видно было. Вот очень, очень эффектно вот так встраивается в число, вот, и ворота закрываются, закрываются. И понимаете, с виду ты не отличишь. С виду получается совершенно обычное число. Дети в школе возьмут логарифм. А... Основание это геномодифицированное, Все производные, все интегралы, все испортилось. А, понимаете? Кто автор? Какие вступления? Если мы рассмотрим а, вот обычное число Е, да? Где вот а, сейчас? Почему журналист пишет за меня число? Я <свят> а, это взял распечатку сегодня. Значит, вот ЕГЭ Е обычное Е, здесь, как вы помните, нас учили запоминать. Вот сначала год Толстого, а тут этот год Жюля Верна Год рождения. Вот. Жюля Верна вот, а здесь, понимаете, наоборот здесь ничего. наоборот, <свят> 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 Сразу не отличишь, здесь жулен идет, mm. а здесь Толстой вот, понимаете? <свят> Это совершенно странно. Вот а потом здесь дальше кажется 45-90-45. Ну, 45-90-45 уже не в моде. 90-60-90. Вот, а <свят> с собой. Да. Да. Понимаете, вообще, в целом, вот такие числа, значит, геномодифицированные, они не являются трансцендентными. Вот. Но число Е, число Е является трансцендентным. Я сейчас вам быстренько это докажу. Сейчас пару зеленое. Мы перейдем дальше. У нас сегодня в гостях Белкла. Ну да, Жена хитрая. Да, приветствую. А, вы этом, что вы можете нам сказать? <с freshmen> Мне кажется, проблема гена модифицированного Е, она не до конца освещена в прессе. Не могли заметить, что. Что он не пишет? Где... Где? Ну вы же видите. Мило, присядь. Присядь. Везде, действительно. Е везде. Е везде. Ну, Давайте возьмем обычный пакет сока. <соценно> Сценарий не взял. <соценно> Дальше вы придумали импровизировать. <соценно> Веселая молочница, между прочим состав Е. 251. Боже мой, это же 281 модификация. Ё моё. Мы не можем говорить, что не гено модифицированы. Е 252. Да вы видели букву Ё в названии? Модифицированная. Вторая производная. Ё не существует. Нет, по тексту а ваше. Но... Вообще, мне кажется, мы труды, мы большой резонанс в культуре. Ну да. Не могу не процитировать. Е, е, е! е. Не Я не взял сегодня распечатку. Я распечатал за вас! А, мы заканчиваем свойственный репортаж. <свеческий> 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 вот она цель. <свеческий> Только присядь потом. Хорошо. Готовы слушать? Это не ракета, умрем. Ты дозвонился первым. Кстати, мы поддерживаем функцию звонок в студию. Позвоните, Позвоните нам. Присядь! Присядь! Мы все умрем. И Вторая производная объемно модифицированная, боже мой! Буквой... Мы все умрем.